Нещодавно завітав на книжковий ярмарок та купив собі книгу з цитатами великих. Розуму набираюсь? Саша, ти розумієш, що можна її ж знайти в інтернеті і безкоштовно? Маєш на увазі цитати великих можна знайти в інтернеті? Ну так, дивлячись від того, хто такі великі для тебе. Ну, йдеться про політиків. Хоча, якщо чесно, їхні цитати з інтернету радше підійдуть для підбірки анекдотів. але вони дуже корисні для тих, хто хоче подивитися, чи виконали вони свої обіцянки. Ставлення до грошей різниця навіть у рядах можновладців. Виявляється, кричати про захмарні зарплати нардепів можна лише до потрапляння у парламент. А там же, вибачте, погарячкував. Принаймні, новообраний народний депутат Мустафа Наєм відразу ж почав говорити про недостатність 6,5 тисяч для життя у столиці. В той же час інший парламентарій Михайло Гаврилюк запевняє, що просто забаганки свої слід обмежити. Я не пропоную піднімати зарплату депутату. Я пропоную повернути те, що в нього було. Давайте просто скасуємо всі пільги, давайте скасуємо недоторканість і повернемо ту зарплату, яка була без популізму. Була мені здається, що 17 тисяч. Це дуже великі гроші. 5,5 Як я за тисячу 500 жив, як на простий народ живе за тисячу. За 5 тисяч це дуже сумашечі гроші. Живе скромненько, кусай поменше надовше довше Але зарплатня у 17 тисяч гривень, що вимагають собі повернути народні обранці України. Це не квіточки і зовсім навіть не ягідки. Ось де люблять пошикувати за державний кошт, так це у Росії. Їхній президент навіть не знає, який в нього оклад і тим більше не рахує зарплатні керівника під йому компанії «Роснефть». зарплату січена, не знаю. Я честно говоря, даже свою зарплату как бы так вот приносят, и я их складываю и на счет отправляю, даже не считаю. А вот, а... Наш чесно кажучи, не знаю, но знаю, то сотрудники крупних кампаній наших, звісно, получають очень солідні деньги. Накопичує Путін напевно собі на пенсію, відкладаючи копійчину з місяця у місяць. Розмір зарплатні не сказав аби не підбурювати населення. А ось справді ахнути росіян змусив виступ представника комуністів у російському парламенті. Ось цей вже рубанув усю правду матку. Зарплата Игоря Сечина в государственной компании Рос... Роснефти 4,5 миллиона рублей в день. Зарплата Алексея Миллера в государственной ком... компании Газпром 2,2 миллиона в день. Зарплата Владимира Якунина в государственной компании РЖД 1,3 миллиона рублей в день. Вдумайтесь в ці цифри. А на перше місце нашого зарплатного рейтингу ми поставили все ж таки керівника нашої держави на шляху до влади українці вкрай рідко прагнуть виконувати свої обіцянки. Головне сказати як найгучніше не виключення, і проєвропейський Петро Порошенко. Вибори скінчились, скінчився і термін передвиборчих обіцянок. Ми абіспічимо об армію, це буде першим пріоритетом. солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. А когда это будет? 20, запиши. 26 мая. Если вы щойно прокинулися, то вы знаете, дивитесь, деловые ранок, прокидайтеся разом с нами. Дашу. А ти, от думала над тим, як зробити 2015 рік успішнішим ніж цей? Очевидно, я навіть почала читати спеціалізовану літературу. Типу, як стати мільйонером? То я тобі зразу скажу, не переймайся в 2015-му Навіть деякі українці можуть стати гривневими мільйонерами, якщо мають в заощадженнях кілька тисяч доларів. Саша, ну це ти знову ж таки песимістично? До того ж, експертом з прогнозів я тебе точно назвати не можу. О, знаєш, хто нам допоможе із прогнозами? То це Альбіна Сазанська. Вона підкаже, яким буде 2015 рік, та що віщують зірки. Альбіна Сузанська професійний астролог та астропсихолог, член міжнародної організації астрологів «Інастрос». 2010-го закінчила школу позитивної астропсихології Олени Осипенко. Одразу по закінченні курсу навчання почала практикувати як астропсихолог. З 2011-го постійно проводить авторський курс лекцій з практичної астрології та астропсихології. З 2012-го веде індивідуальну трудову діяльність як астролог-консультант. Зараз добуває другу астрологічну освіту у Санкт-Петербургськ. Астрологичной академии Шестопалова. Паня Альбина, вітаю вас в нашей студии. Доброго ранку к на нашему первому эфиру. Сегодня у нас 29 число. Насколько цей день можно можна и успешно? Эта неделя достаточно хорошая. Вода как стихия принимающая, да, а солнце дающее. Я бы порекомендовала на этой неделе больше контактировать со стихией воды, окунаться, купаться. Ну, проруби сейчас нет. Но, в принципе, если будет снег, то даже можно ходить босиком по снегу. То есть сейчас вот эта вода она наполнена космической силой, силой Солнца. С первого числа у многих бизнесов начинается отдых такой себе, uh -huh. но вот с точки зрения того, что вы сказали, насколько правильно это решение, возможно, стоило бы еще поработать и... Именно этот период был бы для бизнеса довольно-таки успешным и благоприятным. Да, вообще-то сейчас достаточно успешный период для бизнеса, потому что для деловых людей вот в течение э, 2015 года я бы даже назвала три э, периода, когда не угу. стоит действительно проявлять деловую активность, потому что э, это периоды ретроградного Меркурия. Угу. Меркурий – это бог торговли, контактов, связей, коммуникации, предпринимательства. Поэтому, э, есть три периода по три недели, когда э, желательно, может быть, обдумать планы, желательно uh -huh. подвести итоги, э, можно Побыть завершить какое-то, uh -huh. да, сотруд, сотрудничество можно завершить, но никак не начать. Uh -huh. И это у нас э, будет три таких периода, с 21 января по 11 февраля это первый период такого затишья. То есть, в принципе, можно до начала года, да, можно да практически, практически. Да, да, вот сейчас люди выйдут с коней. И вот будет немножечко времени для того, чтобы сделать да, какой-то активный такой скачок. Следующий период с 19 мая по 12 июня, еще три недельки тишины. И э, третий период с 17 сентября по 9 октября. Ну, собственно, ровно три части года так выходит да, у нас. практически всегда, каждый год мы имеем три таких uh -huh. маленьких остановки. Но в этом году у нас еще будет период ретроградной Венеры. Но с точки зрения бизнеса, я думаю, что этот период тоже может быть не совсем удачен uh -huh. для тех кто Для бизнеса, сфер, занимается... Красотой, конечно, любовью, салоны красоты, украшения, ювелирные. А когда эти периоды? Этот период будет в этом году с 25 июля по 6 сентября. Мы даже можем ощутить, может быть, нехватку материальных mm -hmm. средств, потому что Венера, в принципе, у нас связана не только с любовью и красотой, но и с материей. Что да, на, насколько вот те знания о звездах да, могут влиять на успех человека? Те, кто не знают своего потенциала, своих ритмов, они идут как бы слепо, да, то есть можно пойти против ветра, угу. но зная ритм свой индивидуальный, можно сонастроиться и... Но добиться успеха гораздо быстрее и легче. Хочу, чтобы у моей коллеги все было хорошо в этом году, поэтому попрошу вас, чтобы вы э, помогли нам вот с прогнозом ее судьбы на данный год. Заглянуть, да? Да, заглянуть, если можно. Давайте попробуем. А что нужно, собственно, для этого знать? Дата вашего рождения, время и место. Я родилась 6 июля, около 4 часов вечера. И вот родилась я в Луганской области, в городе Свердловск. Просто на наших глазах открывается моя судьба. Ну, значит, этот год будет для тебя еще успешнее. Ну, вот теперь, наверное, точно. В принципе, гороскоп у вас очень красивый. Вы четко знаете, чего вы хотите. У вас достаточно хороший потенциал. В принципе, в вашей профессии вы можете добиться успеха, потому что в астрологии как раз положение Юпитера в доме карьеры называется печатью счастья относительно профессии. Вы как раз в числе тех везунчиков, о которых я хотела бы сказать чуть попозже. Вот вторая половина года для вас будет успешной. Фактически за считанные минуты вы смогли рассказать нам о том, какие позитивы в жизни у Даши могут быть. А сами вы когда-то пользовались вот данными знаниями, в личных целях, назовем это так. Ну, конечно, я и пришла-то, собственно говоря, uh -huh. в астрологию, потому что когда-то мне нужно было э, сделать какой-то важный шаг в жизни, и я решила спросить совета у астролога, и он мне очень хорошо помог. Зная, какие периоды в течение года будут успешными для вас, вы не пробовали там лотерейки покупать, какие-то играть э, во нет, всякие? Нет, я как бы в лотерейке нет, но зная свои успешные периоды, я просто пошла, зарегистрировалась, сейчас на предпринимательство или создала какой-то проект. Зная, что вот этот момент для меня очень успешен, я им, конечно же, пользуюсь. Предприниматели, они приходят с просьбой, вот подскажите, когда лучше начать свое дело, когда подписать контракт? Потихонечку вот люди сейчас воспринимают астрологию больше как науку, потому что это действительно серьезная наука, это как часы, и она точно так же работает четко. Я думаю, что к нам будет больше обращаться... Действительно, бизнесменов, потому что астрология тоже помогает быть успешным. А кто в следующем году везунчики? А кому? Придется подождать, Придется подождать да? Да. В этом году, в 2015 я бы хотела отметить э, солнечных овнов. То есть вот первая половина года, угу. э, это овны по солнечному знаку, которые родились в апреле месяце, с 1 по 20 апреля. То есть первая половина года для них будет успешна, точно так же, как для солнечных стрельцов, которые родились в декабре, с 1 по 20 декабря. А для козерогов? А, для Козерога вторая половинка года Саша. будет успешна. <смех> <смех> Также для близнецов, июньских близнецов mm -hmm. и октябрьских весов. Ну и хочется отметить августовских львов, потому что как раз в первой половине этого года будет момент, когда Юпитер будет проходить по ихнему солнышку и угу. зажигать светом. Психологически можно сказать, что это достаточно гармоничный аспект, вот как у вас в карте печать счастья, да, точно так же, имея в натальной карте такой аспект, мы можем говорить, что человек позитивен, что он оптимистичен, да, ну, кто-то, кто имеет, тот по жизни такой, а у кого этого аспекта нет, то вот сейчас Сейчас Юпитер будет идти и подсвечивать этим людям их Солнце. Они э, смогут понять... Чего они mm -hmm. хотят в жизни, да? Вот этот позитивный настрой, он может помочь им действительно добиться каких-то социальных успехов, особенно если в гороскопе эта планета будет связана с домом карьеры. Мне стало интересно, мы говорим про, в принципе, по знакам зодиака, но когда вы брали мои данные, вы спросили, где я родилась? Только дата рождения может говорить нам о психологическом потенциале, а вот для того, как сложится судьба человека, чем заниматься, в какой mm -hmm. профессии, вот. Здесь уже нужно точное время и место на планете Земля, потому что с переездом вы меняете свой гороскоп, это тоже момент управления своей судьбой. У кого-то, например, может быть печать несчастья в гороскопе относительно партнерских отношений, поэтому переехав в другое место на Земле, мы таким образом можем изменить. Вот эти вот То потенциалы. То есть иностранные контакты, контракты могут быть не всегда очень удачными, правильно? Да, иногда для того, чтобы поменять место жительства, прежде всего нужно посмотреть в карту рождения. А вдруг вы, так сказать, поменяете шило на мыло, и угу. там... Может Или быть менять быть прописку проблем. компании не стоит, потому что там ей будет менее успешно Может, работать. Может наоборот стоит. 2015 год будет более успешным, а, нежели 2014. И так ли это на самом деле? Потому что вы рассказали, ну, довольно-таки много знаков зодиака а, будут иметь позитив сказала, в следующем году. Попробуйте. Только в первой половине года. Да, вы не сказали, а в второй половине года еще. Я себе могу представить, сколько же там будет всего. Ну если мы говорим об Украине, то этот год будет более э, как бы спокойный. То есть какие-то волнения, напряжения могут быть но таких вот серьезных потрясений уже быть не должно, вот исходя из карты рождения Украины. Это очень приятно, что хоть, хотя бы для нашей страны в целом год, год будет более благоприятным. Приятно было с вами сегодня пообщаться. Спасибо, что пришли на наше деловое утро. Надеемся Спасибо еще поймала. с вами обязательно увидеться. Да. Деловый ранок на первом деловом. Даша, знаешь, что я зрозумів? Что Ну, краса, вона врятує світ, адже вигляд на мільйон мільйони приносить. А, це точно. Тим більше, що зараз на озброєні найновітніші технології. Так, але як казала, Коко Шанелі, адже є такий різновид жінок, котрі не можуть навіть до смітника вийти не нафарбованими і недоглянутими. Скільки ж це інвестицій? Скільки часу? Скільки ну це ж неймовірно. Я як дівчина можу тобі сказати по секрету, що насправді є деякі процедури, які потрібно робити в салонах, але вони і коштують багато. Але не всі. Можна робити процедури зранку і залишатися з виглядом на мільйон. Нам пощастило, адже наша знімальна група отримала таку можливість поспілкуватися з експертом із краси, котрий підказав, що робити зранку, аби вже увечері підписати мільйонний контракт. Косметологи наголошують, що саме вмиванню як основі комфортного самопочуття необхідно приділяти значну увагу. Насамперед, це стосується самої процедури, тобто чим і як ми вмиваємось. Більшість людей любить вмиватися водичкою, водою. Так Желательно пам'ять о том, що чим тепліє вода при вмиванні, тим нам комфортніше, ну не комфортніше нашій Боже. Кожа любит воду прохладную. С одной стороны, прохладная вода помогает сохранять ее в тонусе. С другой стороны, прохладная вода желательно вплоть до холодной. Вот, ну, как чеку максимально он может, скажем так, приемлемо для него. Вот, прохладная вода все-таки уменьшает риск обезвоживания кожи. Ні для кого не таємниця, що вода з крану тече досить жорстка. А тому у людей з чутливою шкірою після вмивання виникає дискомфорт. У такому випадку експерти з краси рекомендують використовувати спеціальні косметичні засоби. Є варіантів. Тобто, з одної сторони можна вмиватися кип'яченою водою. Кипячена вода, більш м'яка, ніж звичайна, яка тече з під крану. Второй варіант приміняють для вмивання не воду, а спеціальне средства. Це можуть бути спеціальне молочко, пенки. От, і затім протереть лосьйоном. Але такі знежирюючі засоби косметологи радять використовувати тільки ввечері, коли з обличчя треба зняти макіяж та бруд, що назбирався за день. Якщо людина ввечері умивається таким засобом, то в більшості випадків вранці не потрібно повторення цього засобу. Тобто втрим ми умиваємося тільки водою, протираємося лосьйоном. Если кожа очень жирная или есть ощущение вот, потребность такая вот умыться с моющим средством, тогда надо выбирать какие-то мягкие э, пенки, гели, желательно по своему типу кожи. І їх використовувати вот як мило. А ось від мила, навіть дитячого. Тим, хто бажає мати гарну шкіру, без проблем косметологи рекомендують відмовитися взагалі. Воно, мовляв, вельми згубно впливає. Будь-яке мило має щелочну реакцію. Тому, коли ми моємо кожу мылом, мы ми смываем с него, безусловно, і жир, и грязь, и все остальное. Но при этом мы э, е, ощелачиваем кожу. В щелочной среде не работают все защитные механизмы. И кожа тратится обычно несколько часов на то, чтобы восстановить кислотность свою и восстановить барьерные функции. Які процедури ще входять до списку обов'язкових під час ранкових процедур краси та які рекомендації з них дають косметологи, ми поговоримо з Оленою Віталівною вже завтра.